Никифорова Анастасия, студентка первого курса Чебоксарского механико-технологического техникума. Стихотворение Федора Глинки «Солдатская песня». Вспомним, братцы, росса в славу, и пойдем врагов разить. Защитим свою державу, лучше смерть, чем в рабстве жить. Мы вперед, вперед, ребята, с Богом, верой и штыком. Вера нам и верность свята, победим или умрем. Под смоленскими стенами, здесь, Россия у дверей, встать и биться нам с врагами, не пропустим злых зверей. Вот рыдают наши жены, девы, старцы вопиют, что злодеи разъярены, мечи пламень к ним несут. Враг строптивый мечет громы, храмов божьих не щадит, топчет нивы, палит домы, змеем лютым в Русь летит. Русь святую разоряет, нету сил владеть собой, браный жар в крови пылает, сердце просится на бой. Мы вперед, вперед, ребята, с Богом, верой и штыком. Вера нам и верность свята, победим или умрем.